Зачем пришел в торговый центр, молодой человек после задержания сотрудниками частного охранного предприятия объяснить так и не смог. Московчанин, проживающий в Новокузнецке, видно, сам не осознавал, что и где он делает. Вроде как адресом или что, ошибся, в общем. Был под воздействием, чего непонятно. Молодой человек пришел в торговый центр, разделся зачем-то, забригадировал дверь с запасного выхода и начал разжигать костер. Разумеется, огонь на территории торгового центра персоналу был, мягко говоря, не нужен. Сотрудники попросили молодого человека удалиться, на что тот ответил грубостью и даже попытался применить силу. Начал реагировать вызывающий, кидаться в драку на охрану торгового центра. Охрана торгового центра нажал тревожную кнопку по прибытию силы быстрого реагирования. И уж хотели усмирить буяна, на что молодой человек начал кидаться в драку на сотрудников ГБР. Пришлось, чтобы пресечь данное деяние, пришлось на молодого человека надеть наручники. Сотрудники частного охранного предприятия на место вызвали полицию. В ожидании правоохранителей охранники попытались выяснить у парня, что и зачем он делал. Внятного ответа получить так и не удалось. Молодой человек заявлял, что он вообще ничего предосудительного не делал, просто гулял. С сотрудниками ТЦ конфликтов не имел. Я не возмущался на охрану. Но как, если мне сейчас только это говорят? Если, в смысле, приехали сотрудники полиции в данное время, задержали меня где-то здесь рядом, это не значит, что я куда-то возмущался и что-то делал правильно. Любители разводить костры в закрытых помещениях сотрудники охраны передали полицейским, которым и предстоит квалифицировать действия возмутителя порядка.